Добрый день, дорогие читатели и зрители Донской государственной публичной библиотеки. На ваших экранах Данил Борисов, а это значит, что вы смотрите проект «Беседы у камина». Сегодня у нас в гостях Наталья Юрьевна Клюева-Мазикова, кандидат филологических наук, доцент Ростовского государственного университета путей сообщения. Сегодня мы обсудим феномен классической литературы и его возможное будущее в рамках современного мира. Наталья Юрьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Раз уж мы сегодня говорим о вашей профильной теме, о классической литературе, давайте как правильные участники дискуссии определимся с терминами, о которых мы будем сегодня говорить. Да. Классическая литература – это что есть такое, что с ней делать, с чем ее едят. Вот. На ваш взгляд, какое для вас определение классики? Я бы не говорила определение, потому что я сама, преподавая в ВУЗе, отхожу от такого подхода, как дать определение, да? Я могу дать какое-то свое толкование, да, и то, о чем я буду говорить. Для меня и, как, впрочем, для всего того сообщества, которое я представляю, преподавателей литературы, я думаю, что популяризаторов литературы, классическая литература – это, вот как все классическое, это какой-то канон, образец. Так складывается, что это литература, которая должна пройти какую-то определенную обкатку годами. То есть поэтому мы говорим, что классика – это что-то такое, может быть, даже старое, несовременное и так далее. Но это в любом случае канон, образец. И мы говорим о классической литературе, значит, имеем в виду, конечно же, художественную литературу. Это первое, с чего мы начинаем. Да? Это вид искусства. Если вообще говорить о литературе художественной, это вид искусства, это произведение искусства, это часть культуры. То есть мы имеем дело с вот таким вот культурным феноменом, с музейным экспонатом, с чем-то прекрасным. Но если говорить о классике 20 века, вот мы не можем говорить о классике единственно 21 века, потому что, опять же, не прошло какое-то время определенное, чтобы в общество специалистов, критиков, литературоведов приняли вот то или иное произведение как классику, как замечательное, как то, на что нужно равняться, или то, что отражает литературную традицию этого времени. Забавный на самом деле исторический факт. Далеко не вся классика в свое время находила своих читателей или имела какую-то значительную популярность. В свое время, например, тот же Давыдов был гораздо популярнее Пушкина, а Достоевского критиковали буквально все, кто только могли. Бедный Достоевский, да. Да. В итоге мы приходим к тому, что классика не связана с популярностью писателя в момент времени. А с чем она тогда связана? С какими характеристиками? С особенностями писательского мастерства, может быть? Классика – это, наверное, то, что не модно, правильно вы говорите, в момент создания, но становится, наверное, каким-то предметом поклонения, исследования, массового тиражирования, восхищения, преклонения спустя какое-то время. То есть, но с другой стороны, если вот вы затронули Достоевского, любимого или, может быть, нелюбимого некоторыми, но многими все же любимого, да, если мы говорим о русской литературе, русской классике, то за рубежом называют две фамилии сразу, без остановки, это Достоевский и Толстой. То Достоевский даже спустя век, опять же, есть такая, я ее все-таки назову, наверное, скандальная статья Набокова, лекция Набокова, есть у него сборник лекций о классической литературе. И он Достоевского в пух и прах. То есть он его, даже уже признанный Достоевский, гений, он говорит, это нисколько не гений. То есть всегда находятся те, которые будут против, да, поэтому я не знаю, насколько я ответила, но все-таки классика спустя годы это то, чем восхищаются массы. Но, наверное, массы, опять же, беллетристикой тоже могут восхищаться массы. Или там массовая литература, есть такое понятие. А все-таки массы и специалистов тоже. Масса специалистов. То есть те люди, которые имеют отношение к литературному процессу, опять же, критики, литературоведы, те, которые могут доказать, что здесь не только идея вау и сюжет классный, как, допустим, у Достоевского. То есть он сумел найти вот эту золотую середину и поразил массы, обычных людей, потому что, извините, там и проституция, и убийство, и самоубийство, и все на свете. Я как раз хотел спросить о том, исключает ли
принадлежность произведения к беллетристике, его возможность стать классикой. И Достоевский нам показывает, что в принципе нет, совсем не исключает. По сути, он создавал, наверное, все-таки беллетристику, потому что он поражал массового читателя. Ну, извините, у него были и прагматические цели, да, все об этом знают, что там и деньги, и так далее, и долги. Но так получилось, что гений он все-таки гений, и он смог создать вот что-то внешнее, вот такое сюжетное, как мы говорим, там, американское, какой-то вот прям такой вау, да, эффект, смог создать вот таким вот очень скрупулезным, интересным языком. И поэтому специалисты тоже сказали вау, тоже сказали здорово. И вот это и было чем-то, вот, наверное, все-таки классическим. Потом, да, мы понимаем, что это классика, это более высокого порядка произведения. Ну, то есть классичность какой бы то ни было литературы в первую очередь определяется специалистами, высоколобыми филологами, Высоколобыми, да. которые заседают у себя на кафедре, как какие-нибудь буддистские монахи. А в итоге классика оказывается в руках у довольно простого читателя, да, который не знаком со всеми этими научными тонкостями. И мне кажется, что в последнее время именно поэтому поднимается волна критического отношения к классике. Вот эти вот, знаете, расхожие мнения о том, что в 20 веке алкоголики и наркоманы понаписали всякого, да, а мы тут теперь учим и пытаемся разобраться, что же они имели-то в виду в конце концов. Да. Вот это вот критическое отношение к классике у читателя, по-вашему, откуда оно берется? Ну, это, мне кажется, вообще сейчас появилось. Ну, это тренд недавнего времени. Да, это вот 21 век, может быть, конец 20-го. Ну, может быть, свобода слова, свобода от какой-то... Ну, смотрите, вот, допустим, это историки возьмутся, или там культурологи, или философы за это, да, вот прям хороший вопрос, распутать цепочку. Но, наверное, это связано с тем, что сначала, в 20 веке, там, в начале, в середине, мы потеряли, что? Ну, свои корни, традиции, это потому что революция пришла, и русский человек, как русский, практически там, да, ну, многого лишился, допустим, там, свои... Ну, и там самодержавие ушло, и, понятно, православие и так далее. Но это то, что составляло часть русской жизни. И то, что держало человека. Вот человек, который ему сказали, что это произведение хорошее, выписывали журналы, газеты, ну, журналы, да, в которых публиковались издания, человек верил, уважал и доверял. С приходом, там, допустим, советского правительства вот это все уходило, наверное, что-то. То есть вот это мы это отрицаем, и вы доверяете нам, как правящей верхушке. Мы говорим, что, допустим, Тургенев хорошо, более-менее у него так все там, ну, есть такие авторы, которые там под запрет. Ушло советское правительство, здесь вообще катастрофа, здесь ушло, под ногами стало зыбко у читателя, и вообще не только в плане культуры, да, и в плане всего, но он понял одно, то есть я свободен, как у Кипелова, да, то есть я свободен во всем. И он думает, первое, что бывает, это, знаете, как вот в воспитании человека, ребенка. Первое, это такой, ну, подросток, да, вот он еще был, когда ребенком, можно сравнить с читателем, он был, ну, вот в узде родительской. Когда он стал подростком, он такой, вау, да я уже взрослый человек. И первое, что это бунт, да, восстану-ка я, отрицание всего, о чем мне говорили родители. Вот говорили родители, что вот это полезно, уйду от этого. Потом, я думаю, люди, почему вот классики возвращаются все там после 30, после 40. Потому что бунт ушел подростковый, а пришло уже понимание, а дай-ка я почитаю, а там читаешь, и там много вечное и понятно, интересно. Ну, мне кажется, меня могут поправлять историки, философы, ну, это моя трактовка. Мне еще на самом деле кажется, что дело в том, что очень сильно изменился в последние 2 века подход к потреблению информации, в том числе информации формата, ну, такого инфотеймента, который одновременно и развлекает, и информирует. Книга, она отошла немного на задний план, и у меня складывается впечатление, что в последнее время это приводит к такому двоякому итогу. С одной стороны, происходит сакрализация печатной литературы, причем сакрализация очень часто внешнего.
Ну, вы знаете, вот эти распространенные тропы о том, что запах типографии, типографской краски, и все это как будто бы в информационном поле звучит громче, чем, собственно, суть, чем информация, заложенная в книге. И второй тренд – это то, что распространяется сейчас среди издателей, это печать литературы легкой и на самом деле довольно плохого с редакторской точки зрения качества, когда берется очень распиаренное произведение с какого-нибудь Wattpad или еще с любой интернет-площадки. Я недавно узнала, что ТикТок литература есть. Это как выглядит, мне интересно. Ну, может быть, не литература, я так назвала, как жанр. На самом деле, книги тиктокеров. Книги тиктокеров. Ну, это что-то в духе нон-фикшн о том, как стать успешным в ТикТоке? Наверное. Я не читала, но я поразилась, потому что я подписана, слушаю литературного критика, который сейчас называют в России номер 1, Галина Юзефович, и у нее на канале вышло видео я не назову, в общем, какое-то там такое англоязычное имя у блогера книжного, он не филолог, и ну вот посмотрите, потому что это интересно, и там впервые вот он говорит, что он прославился тем, что рекламирует, ну как бы он делает антирекламу, но за счет этого сам себя рекламирует и продвигает. Отрицательно высказывается негативно о вот этих книжках, скороспелках, которые покупаются просто миллионами, потому что миллионы подписчиков у тех тиктокеров. А он на этом вот такой вот хайп, да, как говорят, словил, то есть он на этом вот своих подписчиков набирает. При этом Галина Юзефович ему задает вопрос, вот современная, да, наша проблема. А вот если вы понимаете, что вас слушают уже многие там тысячи людей, может быть, вы там поговорили о негативном, о плохой книжке, сделали разбор плохой книжки, сказали, что это плохо, а в итоге потом эти миллионы бегут и покупают ее, чтобы проверить, и в итоге он делает рекламу этой книжки. А сделайте теперь что-нибудь про классику. А он говорит, я пробовал делать видео, разборы, тестировал, но по выходу просмотры падают, популярность падает, и вот, опять же, то есть уже неинтересно слушать. Ну, вот такая современная проблема. Но я поняла вопрос, то есть все-таки внешнее, да, что-то есть такое внешнее. С одной стороны, мне кажется, все-таки есть сейчас мода на саморазвитие, и это радует, и на это можно сейчас за это зацепиться и как-то вот дать рекламу классики. Сейчас стали модными в лектории, открытые пространства культурные, где для меня это было приятное удивление, где собираются люди, и опять же, могут быть студенты, но это какие-то люди, которые действительно занимаются саморазвитием, но больше это люди взрослые, которые приходят послушать о чем-то в теме искусства, да, в том числе о литературе, прямая речь, допустим, лекторий, да, всем известный в Москве, то есть здорово, люди приходят, платят деньги за это и просвещаются, то есть стало модным. Опять же, запах книжки, да, вот это, есть и отрицательная тенденция, я бы даже назвала ее другой, что нам сложно массовому читателю 21 века воспринимать классическое произведение, потому что, и это тоже доказано, есть такое понятие, как клиповое мышление. То есть вот это вот как раз-таки внешняя форма. Мы сейчас воспитаны лентой социальных сетей, там того же Инстаграма и клип, да. Даже вот я сейчас преподаю у рекламистов в университете путей сообщения. Это тоже понятно, то есть доказано уже, что это же развлекательный контент, то есть люди приходят в социальные сети, чтобы отдохнуть. Поэтому любой текст, даже рекламный, который преследует прагматическую бизнес-цель, он должен первые 5-10 секунд внимания, да, зацепить, потом удержать, потом учим вот этим методикам, как это все внимание, интерес подогреть. То есть, когда вот это у нас уже есть в нашей действительности, даже не знаю, то есть тут, мне кажется, какой выход вот в этой ситуации, как классику продвигать, скажем так, да? Да, это тот вопрос, к которому я хотел перейти следующим. Видите, давайте поговорим о том, как вот в такой ситуации можно продвигать классику, ее рекламировать, поднимать ее популярность и ее авторитет. Хотя мне кажется, что чего-чего авторитета классики не занимать. Вот, несмотря на всю критику. Да.
Вот я сейчас держу в голове первую часть вопроса, к которой я тоже подходила, но про авторитет отвлекусь. А авторитет отрицательный. Вот мои наблюдения, опять же, я литературу преподавала у тех же рекламистов, то есть ко мне пришли люди 18-летние после школы. Они закормлены классикой, они слишком боятся, наверное, где-то уже этого авторитета и понимают, что «О, это великий Пушкин», «О, это великий Лермонтов», там, Тургенев. Я за это браться не буду. Это какое-то великое, недоступное, неприступное, непонятное. Я еще слишком там неопытный, где-то вот какой-то такой маленький человек. Возьму-ка я Гарри Поттера. О, да там все понятно. То есть я не против, наоборот, за Гарри Поттера и как раз-таки за смену вот школьной литературы программы. Ну, то есть это самая большая ошибка, это, конечно, школьная программа. То, что убивает вообще интерес к чтению. Но это вот про первое. То есть у нас, наоборот, антимодная, да, литература. То есть нет у нее такого уже статуса. Потому что он как бы есть, но это как бы вот скульптура, да, то есть вот Пушкин, тот, которого мы видим на всех площадях, там, разных городов, и вот я его буду читать, да я ж не пойму ничего, он же такой великий, он слишком великий, то есть вот такое немножечко есть. И классику нужно подавать по-другому. Вот самый основной вопрос, да, продвигать по-другому. Я, наверное, не побоюсь этого слова, я занимаюсь рекламой классики. Реклама обычно есть заказчик, и тому, кто занимается рекламой, продвигает, платят, да. Ну вот у меня такая вот социальная, мне кажется, миссия, культурная миссия. Мне это вот на каком-то этапе я поняла, что мне это очень нужно, потому что я думаю, ребята, как так? Опять же, от преподавания в вузе. Но вы же понимаете, вы не понимаете, что это прекрасно. Давайте, это доступно и легко. И вот когда впервые родилась такая идея, когда мы разбирали, я сомневалась, что это получится, разбирали с ребятами 18-летними, уже перекормленными, на практических занятиях великими произведениями, там то же самое, там, Ромео и Джульетта. Вроде как интересно, потом все забывают, но можно через такое вытащить вот какие-то конфликты, приблизить к жизни их, обсудить, что ребята загораются. Они потом читали, они именно носились с книжками классическими, они их читали. Что нужно делать? Во-первых, я уверена, что нужно создавать не просто лектории, где придет такой умный лектор и всей честной публике расскажет о том, какой был великий писатель, какие интересные были идеи, какие-то интересные факты. Нет, это статика, нужна динамика. Поэтому вот у меня такая большая мечта организовать, кроме того, что сейчас у меня там книжка будет, да, организовать клуб вот вовлеченного, вдумчивого чтения. Здесь и сейчас. Не я пришла, рассказала вам, или вы прочитали, и мы так собрались, обсудили. Нет, мы прямо здесь сейчас читаем, останавливаемся, комментируем, где-то что-то учимся, допустим, где-то познаем премудрости языка, культуры, русской души, вообще души, психологии очень много нужно подключать. То есть сейчас не хватает именно этого умения читать. И вот мне кажется, все, что будет направлено на эту задачу, научить человека читать, получать удовольствие от этого, смаковать, любоваться, оно привлечет к классической литературе. Плюс об этом нужно чаще говорить. Допустим, у меня моя форма, я в Инстаграме веду блог, где я рассказываю, мне кажется, все-таки доступным, где-то вызывающим языком о том, что вроде как не принято трогать, там, отцы и дети, преступление, наказание, об этом нужно говорить как-то вот обычно, да, как-то принято, общепринято. Я стараюсь немножко с вызовом об этом говорить, поэтому будет вопрос, да, о скандальной классике. Да, дорогие зрители, если вы не знаете, у Натальи Юрьевны есть лекторий, цикл лекций «Скандальная классика», который в полном объеме выложен у нас на YouTube-канале, вы можете ознакомиться, и я очень рекомендую ознакомиться, о скандальной классике. Мне кажется, что вы вот сейчас говорили, и мне в голову пришел термин такой смещение критического взгляда. Точно. Вот есть то, что общепринято, вот то, к чему пришла российская и до нее советская филология за многие годы, какой-то устоявшийся взгляд на произведение, которому учат в школах. А ведь на любое произведение можно посмотреть с тысячи разных углов. И мне кажется, что вы ведь именно этим занимались в проекте. Да, в нашем проекте. Да. Расскажите, пожалуйста, побольше. Вот. Спасибо, во-первых, хочу большое еще раз сказать публичной библиотеке, потому что если бы вот такой вот
толчок она не дала, я бы, наверное, долго еще к этому подходила, а когда вот так вот и дедлайн определенный, мне дали совсем немножко времени, и создайте что-то о литературе. И я понимаю, что о литературе нужно говорить по-другому. И я даже вот первое, что в голову пришло, скандальная классика. Оно прям вот прилетело ко мне сразу, да, и это вызывающее название, да, скандаль. Почему скандальная классика? Она же вот такая великая, ну, масса других эпитетов, да, причем тут скандал. И вот благодаря вот нашему сотрудничеству родился такой проект, и я говорю, да, ну, это не мое абсолютно, наверное, не достижение даже, а не мой результат моей мозговой деятельности, такой, да, вывод мой, что вот важно говорить о классике как-то по-другому, или у читателя есть, сколько читателей, столько мнений, интерпретаций столько, да, об этом уже говорили много-много людей до меня. Я просто собрала, увидела это на практике, как это работает, и действительно, я испытала вот восторг, удовольствие, вот такой вот, наверное, я не знаю, прекрасный ужас, можно так сказать или нет, наверное, по-английски как-то можно, я не знаю, но в русском языке нет такого, прекрасный ужас. Когда мы с ребятами, опять же, разбирали произведение, и я позволила себе похулиганить, то есть поговорить не о литературных персонажах, а поговорить о них, о их жизни. Мы отвлекались на какие-то их жизненные мотивы, события. Они позволяли себя вообще раскрыть, ну, вот какой-то свой мир. И через вот это все мы подходили к, ну, вот вечному конфликту, тому, что они увидели. Для них Татьяна Ларина — это там эгоистка, а не, ох, какая там самая великая, прекрасная девушка. Для них там Ромео и Джульетта — это тоже там, ну, опять же, они уже многие люди современные знают психологию, они уже могут это как-то назвать синдром там какого-нибудь там подростка, еще что-то. Ведь они же детьми были, по сути, незрелая психология, да, вот эта первая любовь. Почему сейчас, ну, допустим, да, отвлекусь на коротком примере Ромео и Джульетта, да, ведь там, по сути, череда самоубийств, да, так легко соглашается, видя, что она умерла, или он, да, умер, выпить там яд и так далее. То есть так легко, ведь это же самоубийство. Но подождите, сейчас же у нас это совершенно согласуется с нашей действительностью. 21 век, 20 век, сколько 13, 14, 15-летних девочек, мальчиков в связи вот с любовной темой, да, выскакивают там из окна, выпрыгивают, там, травятся или еще что-то. Вот, это же самая тема. То есть она никуда не ушла. И вот когда мы выходим через литературных героев и проблемы на их темы, это становится интересным. Почему скандал? Я поняла, что нужно, ну, как это говорится, да, скандалы, интриги, расследования, да, вот эта вот формулировка, она привлекает всегда. То есть новости, почему в СМИ, если ты видишь какой-нибудь там амбициозный такой вот скандальный заголовок, мы сразу там раз открыть, посмотреть то, что актуально. И вот привязка к актуальному, скандал вот там у Раскольникова, и какой там может быть скандал, да, убийство, какое-то далекое, дурацкое, какое-то вообще придуманное. Можно как-то связать, провести параллель с нашим? Можно найти просто примеры, посидеть, подумать, были ли у нас такие случаи, или в нашей истории сейчас происходит. То есть через скандал, но скандал в чем? Даже я назвала одну из произведений, казалось бы, такое тихое, спокойное произведение у Гончарова, да, «Обломов». Ну, человек лежит себе, там, мимо жизнь проходит. Какой может быть скандал? Ну, вот я его в свою классику взяла скандальную. Потому что название придумала «Диван-убийца» и «Любовь женщины-прагматика». Ну, «Диван-убийца». Ну, вроде как скандал, да? Но на самом деле это же философская, глубоко философская тема. Диван, вот эта вот невозможность двинуться, совершить движение, это тоже какой-то определенный скандал. Плюс такая не то чтобы эмансипированная, но свободная, такая дерзкая для своего времени девушка Ольга, да, там, это тоже скандал. Это тоже скандал. Ну, плюс, конечно, начала с Карамзина, с бедной Лизы, конечно, скандал. Он ее называет, опекает, Карамзин, бедная Лиза и так далее, несчастная, и жалеет ее, и вызывает сочувствие. Но, извините, человек был в состоянии аффекта, вот я там пытаюсь доказать это, что человек в состоянии аффекта. Незрелая душа, абсолютно странная девушка, закрытая, закомплексованная, маме ничего не говорит про любовь. На каком-то вот таком именно аффекте, на эмоции она берет и прыгает, ну, и кончает жизнь самоубийством.
Извините, это вообще повесть о самоубийце, которая возвеличена в ранг там чего-то такого прекрасного, великого сентиментального да, произведения. это ли не скандал? Тем более в 18 веке, когда была православная традиция, когда, ну извините, как можно вызвать сочувствие в человеке 18 века, который ходил в храм, да, который понимает, что о самоубийцах не молятся, да, их не отпевают, их вообще, ну, без отпевания хоронят. Как можно было скандальную повесть такую написать, и он стал известен благодаря этой повести, тот же самый Достоевский. То есть все, что входит в такие вот, наверное, первые прорывные произведения великих наших классиков, оно все скандальное. Вот я как-то для себя это поняла, и потом старалась найти скандал, какую-то интригу, проблему, а потом просто приблизить к жизни, ну, наших современников. У меня еще есть такое смутное полуощущение, полуопасение, что классику из-за того, что все с ней шапошно знакомы, Да. даже не читая, мне кажется, любой русский человек может сказать, Но мне не умеют. про что примерно Да, было да. преступление и наказание, и почему князь Мышкин идиот. Да. Именно вот это вот шапошное знакомство с классикой мешает глубокому погружению в нее, потому что человек подходит к книге и думает, да в целом, ну все же об этом говорили, Да. ну я же знаю содержание, что Да. нового я там могу Да, открыть. да, да. И он идет и берет что-то из современной литературы. Может Чего быть, он не знает, да. да, может быть даже хорошей современной литературы, Да. она есть. Она есть. Такой вопрос назревает. А так ли не прав этот человек? Ну вот, он же в современном мире живет, сегодняшним днем. И если он откроет современную книгу, то он, возможно, получит из нее больше, чем из классической литературы. Или все-таки нет? Как вы думаете? Хороший вопрос, провокационный. Ну, наверное, получит. Но я, знаете, как вот пытаюсь, цепляюсь за какие-то аргументы в пользу классики, и я поняла, что он получит, во-первых, когда берет современное произведение, он получит современный язык, потому что современные авторы пишут современным языком. Если это не стилизация, как у Акунина с Фандориным, да, потому что там он стилизует под язык 19 века. Не берем. Он получит современный язык, получит современные проблемы. Наверное, уже вышла целая серия книжек, я не наблюдаю за этим, про проблемы, не знаю, там, пандемии, коронавирус, но они точно будут, если не есть, то будут. Ну, то есть он получает то, что ему понятно. Какие-то проблемы, может быть, там, не знаю, с Украиной, еще что-то, какие-то конфликты, что-то как-то будет отражаться. Перестройка в любом случае. То есть ему это все понятно. В классике есть какая-то загадка, да, то есть это ушедшие времена, и что-то будет непонятным. Ну, допустим, сюжет, где-то какие-то действительность какая-то, мне нужно посмотреть, мне нужно вспомнить, мне нужно погрузиться в историю. То есть, извините, здесь уже вот оно искусство. То есть я еще выхожу в сферу своего дальнейшего развития, мне нужно посмотреть, а что же это такое, потому что мне непонятно. С другой стороны, это будет более загадочное, благодаря вот этому всему комплексу. Я не понимаю немножко культуру 19 века, я не понимаю историю. Особенно там взять, ну, даже уже моих студентов, потому что я все время преподаватель на первом курсе, а они все время меняются, им, ну, как бы им все время 18, а мне больше и больше и больше лет, да, и вот они все время меняются, новые поколения приходят, они уже многого не понимают и не знают. Поэтому это такая возможность узнать какой-то пласт дополнительно, еще куда-то нырнуть. И плюс язык, вот на чем я настаиваю, это будет какой-то свежий для них язык, где-то, может быть, непонятный, непривычный, но вот все, что как раздражает, да, может раздражать современного читателя, вот эти окончания о-ю, там, да, вот такого высокого стиля, заверши на ю, там, заверши, не заверши, это на же заверши. эффект остранения, то, о чем говорили постмодернисты. Да. Но я, опять же, если мы умеем читать,
мы можем через вот это, вот я здесь бы остановилась. Если бы мы вот в своем вот этом кружке, клубе, да, затронули этот момент, я бы не пробежала мимо, я бы сказала, так, при чем тут заверши на ю? Да, это устаревшая уже форма, это высокая форма, но давайте здесь остановимся. Это у меня была бы возможность поговорить вообще о высоком стиле, о поэтичности в языке прозаическом, потому что это все поэтическая форма, да, привлечение оттуда. Почему у Лермонтова этого много? Сейчас я занимаюсь героем нашего времени, там этого много. Потому что Лермонтов, как сказать, по первой своей специальности все-таки поэт, ну, я так в кавычках, да, и у него этого будет много. Извините, язык 19 века первой половины и второй – это уже другой язык. Гончаров абсолютно современный писатель, я считаю. Вот вторая половина – это уже совсем не то, что было у Пушкина и у Лермонтова. Но если вот этот момент, да, в общем, читать нужно просто как-то иначе. Как этого достичь в школе? Я считаю, что, мое мнение, классику нужно давать как раз-таки как на десерт. То есть школьную программу нужно так повернуть, чтобы была просто привычка, приятная, хорошая привычка к чтению в принципе, к чтению как развлечению, как к удовольствию, да. Для этого нужно давать Гарри Поттера, там, не знаю, там, Толкина, фэнтези, до того же Кинга что-нибудь отобрать у него приличное и, в принципе, подать, да, приключенческая литература, то есть давать больше зарубежной литературы. У нас есть какой-то вот блок у наших школьников на русскую литературу, потому что она вся великая классическая, все, нет ничего какого-то такого, да, легкого. И вот на фоне вот этого раз в месяц дать что-то классическое. Да, посмаковать, да, покрутить, да, разложить по полочкам, да, медленно двигаться, да, не всю классику дать в школе. Гоголя вообще невозможно давать школьникам. Почему его не любят и не понимают? Это великий комик. Я бы сказала, что это первый стендапер нашей страны. Ну, это человек, который, невероятный юмор, и если его читать с выражением и читать вот здесь и сейчас, да, вслух обязательно, ты умрешь от смеха, тот же «Ревизор» и «Мертвые души». И вот это вот найденная им какая-то такая форма равновесия и смешно, и немножко грустно, вот это и есть классическое, это и есть великое. Допустим, тот же, я сейчас отвлекусь, я сейчас занимаюсь темой юмора, я не знаю, исследую, как создать юмор в языке, сейчас хочу такую статью написать, прочитала «12 стульев», скрупулезно прочитала. У меня возник такой вывод, что это тоже классика, уже советская классика, что я читала долго и медленно, да, медленно, что, наверное, книга, роман смешной стать великим практически не может. Исключение «Мертвые души», поэма, да, у Гоголя. Вот «12 стульев» сложно, наверное, принять будет нашим современникам. Не знаю, вот такое мнение, почему-то великим и классическим признается больше драматическое. То, что вызывает слезы, какой-то вот такой надлом душевный. Есть у меня предположение по этому поводу. Возможно, дело в том, что юмору довольно сложно быть не злободневным, а злободневное быстро устаревает. Да, перестает быть классическим, то есть вечным. Вот еще слово, которое мы нашли. Что такое классическое? Это вечное, то, что не устаревает. Тематика не устаревает, да, верно. Еще пара вопросов есть на самом деле. Говоря о классике 21 века, что бы вы к ней причислили? Вот. Есть у нас, в моем круге общения, мнение, что, например, из редакции Елены Шубиной, многое уйдет в такой классический пул. Да. Просто потому, что филологи посмотрят на это и, здесь есть что исследовать, давайте займемся этим. Да. И есть стереотип такой, что классические произведения — это больше то, что интересно исследовать филологам, чем то, что интересно читать людям. Но это спорное мнение, но оно существует. Вот, поэтому редакция Елены Шубиной, Пелевин, Сорокин, некоторые другие современные авторы. У меня аж прям мороз по коже, когда называли Сорокина некоторые фамилии, да. Пелевин. На вкус и цвет. Меня наоборот греет, ладно. Вот, видите, так вот, на ваш личный взгляд, что сегодня могло бы войти вот этот классический пантеон, и не изменится ли облик и понимание классики как литературного массива в ближайшее время просто из-за того, что
Книг выходит немыслимое Очень количество много, на да. самом деле, и ознакомиться с ними всеми просто невозможно. Да. Даже и раньше были случаи, что те вещи, которые со временем стали классическими, современники попросту упускали из виду, потому что Кафка, например, не очень активно издавался при жизни. Вот. Такие вот два вопроса, которые я совместил. Да, Надеюсь, постараюсь. понятно. Да. Но опять же, тут дело вкусов. Я, когда читаю, мне сложно читать, потому что я параллельно хочу, чтобы включался исследователь и читатель, обычный массовый читатель. При этом у массового читателя может быть не принятие определенного текста или автора, или языка. Тот же вот Пелевин, которого вы называете со знаком плюс, для меня, мне кажется, не как для исследователя, а как для читателя, не мой автор, да, потому что, опять, почему нам, я сейчас про массового читателя, про вообще читателя, почему нам что-то нравится или не нравится, почему на определенном этапе жизни мы можем принять Достоевского, а на определенном не можем, почему в школе сложно вообще классические произведения читать, потому что они писались для взрослых людей, уже проживших жизнь и много чего понимающих. И вот в моей действительности не возникло каких-то ситуаций, которые бы меня приближали к действительности Пелевина. То есть ни похожего героя, ни похожей ситуации, да, ни еще чего-то похожего. То есть сказать, что это будет классик, мне сложно, честно говоря. Хотя он очень раскрученный, популярный, модный автор. Но понимаете, у него же есть такой определенный уклон культурный, культурно-религиозный, наверное, даже, да, у него вот эти вот уходы в какие-то вот эти вот буддизм и так далее. Извините, но страна у нас еще, вот если она будет, не дай бог, конечно, да, или мое личное мнение, да, вот прям полностью буддийское, не знаю, в 23 веке, наверное, он станет классиком. Вот такое, да, мнение. Для того, чтобы стать классиком, нужно быть понятным массе людей. Мне пока, может быть, потому что я человек православный, да, вот такой вот пока еще динозавр, да, или мамонт найденный, но все же мне сложно принять эту действительность. Хотя сначала я как специалист, читая единственное, что я прочитала, но не дочитала, это первое произведение, которое я бросила, я не смогла дочитать именно из-за вот этой вот буддийской тематики. Generation P, да, вот это. Про рекламу меня поразил, как для исследователя, меня поразил именно язык. То есть так классно, современно, легко. Я прям стала чуть ли не там заметочки делать, исследовать. Я бы написала научную статью, вообще без вопросов. Но для читателя все, да, меня читатель остановил, исследователя, я закрыла книжку. То есть я могу назвать, для меня книжки, которые могут быть классическими, это книги. Я пока одну прочитала, поэтому у меня в планах все же читать этого писателя Улицкая, именно книжка «Медея и ее дети». Потому что там такая действительность, в принципе, она понятная, она затрагивает вечные темы любви, семьи, вот такой вот женской доли, участи, верности и так далее. То есть она достаточно интересна. И в плане языка она, конечно, потрясающая. Улицкая, Медея и ее дети. Что там дальше Улицкой надо прочитать, потому что, опять же, я отвлеклась на вот это все классическое исследование, и, пока что только я вхожу в эту страницу, большую страницу Улицкая. Дальше я бы на книжную полку классическую 21 века поставила, опять же, для меня лично, это современная писательница Гузель Яхина. Вот тут как раз-таки я отодвинула все. Я прочитала первую книгу, купила вторую, третью, жду четвертую. Не знаю, будет она четвертая или нет. Не знаю, какая она будет, но я точно ее куплю. То есть это то, что меня лично впечатлило. Почему это был такой тоже определенный феномен, да, в нашей действительности. Елена Шубина говорила об этом, что критики как раз-таки, та же Юзефович, против, не то чтобы против, они не оценили талант Яхиной, а массовый читатель принял.
и там, я не помню рейтинги, но там зашкаливающие цифры, то есть действительно она стала быстро популярной. Ее еще очень быстро экранизировали. Такая народная, да, это именно народная слава. Вот здесь читатель, он прям вот весы такие подскочили, да, читатель, массовый читатель принял книжку. И при этом исследователи, от книжки к книжке, конечно, видно, что Яхина растет. И там вторую книжку уже оценивают великие критики, я не знаю, то ли это потому, что войти в струю и не отстать от народа, от народной славы, то ли потому, что действительно Яхина выросла. Мне кажется, что Гузель Яхина это будет классик. А дальше, ну вот я какой-то такой вот, наверное, сугубо нетолерантный к мужской половине писателей, да, взгляд принимаю, потому что я называю почему-то женскую, ну, опять же, тут во мне читатель мне помогает. Толстая. Она выпускает не так много книг сейчас, но вот ее «Кысь», опять же, для меня, исследователя, это просто, это вау, это антиутопия, это особая антиутопия, это интересная, классная. Для читателя у меня есть тестер такой, я, да, ну так в кавычках назову, это в моей семье единственное, кто еще читает, так же увлеченно, как и я, но абсолютно это только читатель, моя свекровь. И она читает, мне интересно такой эксперимент проводить, да, вот мне как исследователю понравилось, и как читателю тоже, я даю ей, она восторгается, и ей тоже нравится, и я понимаю, что тут как читателю понравилось. Вот ей «Кысь» не подошло как читателю. Не знаю, будет ли это связано с народным успехом и станет ли оно классическим произведением, но рассказы у Толстой, мне кажется, заслуживают однозначно и читательского рейтинга, и исследовательского. Вот почему-то я 3 женщин назвала, даже сейчас не скажу, кого бы из мужчин назвала. Акунин, вот Акунина я бы назвала. Для меня это вот на определенном этапе жизни я обожала Акунина и его исследовала, язык писала научные статьи, и просто захлеб читала, потому что невозможно ну, вот как-то отложить на какое-то время. Есть книжки, которые можно отложить, а у него нет, с ним такой номер не пройдет. Но опять же я училась, когда на филологическом, и уже читала его. Многие преподаватели мои не принимали его, говорили, он стилизатор, он только занимается тем, что там переплетает какие-то, находит параллели с какими-то там предыдущими действительностями и так далее. Но я с этим не соглашусь. Для меня вот 4 фамилии, еще Акунин туда же. Продолжая свой предыдущий вопрос о том, как изменится облик классики под влиянием новых методов потребления информации. Раньше у нас был какой-то достаточно, на самом деле, закрытый архив классики, в который мы погружались, и мы знали, что в целом он очень велик, но он конечен. Да, постижим. Да. Сегодня издается столько всего, и, честно говоря, даже столько всего хорошего и столько всего заслуживающего внимания, что бы ни говорили о современной литературе по результату сформированного стереотипа, но хорошего правда много. Правда много. Нет ли у нас в этой ситуации опасности оказаться в бушующем море потенциально классических произведений, которое, наверное, осознать в полном объеме будет невозможно ни одному исследователю, ни даже, наверное, всему литературоведению в целом? Хороший вопрос. И он почему-то резко, меня заставляет задуматься, приходит в голову резкая идея. Возможно, нам действительно нужно создавать какой-то даже научный исследовательский центр, который будет заниматься конкретной задачей, отбором произведений. Да, будут читать, будут много-много людей, специалистов, критиков, литературоведов, которые бы действительно занимались тем, что определяет эпоху, произведение, которое занимается, действительно представляет интерес с точки зрения искусства, ведь это же вид искусства, да, и в то же время тут нужно подключать исследования массового отклика на это произведение. То есть все-таки про народную славу не забывать, народную славу.
И, наверное, нужен такой центр, потому что действительно мы рискуем потерять такое понятие, как классическая литература там, 21 века, в 22 веке, а там дальше в 23-м что будет происходить. Кто его знает, а может мы вообще уйдем от формата вот таких книжек и от романной формы, да, придем к какой-то малой форме, будет другая форма, новая жанровая. То есть тут постоянно гибкие какие-то процессы, да, вечно что-то происходит. Но вот, наверное, нам, если мы хотим для наших школьников, не знаю, в 22-м, для школьников 22 века показать классику 21-го, нам нужно что-то такое создавать. Ведь действительно мы идем в геометрической прогрессии, мы идем вширь, литературы достойной много. Но вы знаете, есть и обратный же процесс, есть такая глобальная проблема, я с ней столкнулась, когда попыталась, вот я сейчас пытаюсь напечатать книгу, о которой мы уже говорили, «Скандальная классика». Ну, опять же, я неопытный человек в плане издательства, и я не знала, что так много нюансов. Некоторые, а я пошла по крупным издательствам, да, разослала в крупные, некоторые издательства мне отписались странными формулировками. Суть такова, что время сейчас сложное, и, ну, мне об этом не говорят, я до этого дошла, распиаренный писатель, он не будет привлекать издателя, потому что издательство тоже, у них своя политика, им сложно неизвестного автора публиковать, потому что у этого автора нет аудитории. Почему так легко какому-нибудь известному, не знаю, там, Ольге Бузовой, которая выпускает тоже книжку там, и так далее, то есть личности, которые просто добились в любой другой сфере какого-то успеха, но у нее же, извините, там миллионная армия поклонников. Ну, эта литература просто превращается в форму мерчендайза. Конечно. И вот здесь другая проблема. А как, если ты, ну, не то чтобы уверен, да, если ты чувствуешь, что ты создал какой-то стоящий хотя бы продукт, ну, давайте так, не уступающий по качеству уже изданным на полочках стоящих в книжных магазинах книжкам, ну, вот я думаю, что он, по крайней мере, такого же качества, хотя бы. Как его представить, как его донести до публики? Это большой вопрос, честно. И вот, возможно, как раз-таки много классиков, они сидят, и о них никто не знает. Вот тут как-то надо, я не знаю даже как работать, как создавать. Вот я поняла, что нужно уходить в социальные сети, нужно как-то раскручиваться, да, чтобы меня просто знали. Опять же, не для того, чтобы у меня была всемирная слава, а нет, просто для того, чтобы мою книжку, которая дает рекламу там, писателям, которых давно уже нет. Нет, я не о Пелевине говорю, я не о тех людях, которым действительно это мое сказанное слово принесет продажи, да? Я говорю о тех, кого давно нет. То есть у меня нет никакой коммерческой цели. Я просто хочу, чтобы люди взяли в руки эти книжки, да? И вот как я должна как-то, наверное, раскрутиться, чтобы у меня была армия, ну, допустим, там 10 тысяч подписчиков. Я прихожу к издательству, говорю, вот у меня есть книжка, они понимают, что книжка качественная. А сколько у вас там аудитория? 10 тысяч? Угу. Значит, примерно 2 тысячи оттуда купят, да? Ну, из этой аудитории потенциально могут купить. И они меня уже быстрее напечатают. Вот такая действительность. Что делать, не знаю. Ну, на какой-то грустной ноте мы... Почему? Я могу вывести на хорошую ноту. Я могу всех пригласить в мой инстаграм-аккаунт «Клюево слово». Люди могут стать подписчиками моего канала, и таким образом мы приблизимся к совершенно некоммерческой цели, культурной, социальной цели, чтобы книжка просто вышла, и люди поняли, как нужно читать. Мне кажется, получили бы вот все-таки удовольствие. Я не побоюсь этого слова. Плюс вы всегда можете поставить ссылочку на наши уже вышедшие лекции, где мне кажется, что все сделано профессионально, хорошо, со всех сторон, и все-таки спасибо за сотрудничество. Я думаю, что ссылки и на плейлист «Скандальная классика», и на инстаграм Натальи Юрьевны вы сможете найти в описании под видео. Наталья Юрьевна, большое вам спасибо за беседу, мне кажется, получилось очень продуктивно. Мне кажется, тоже. Спасибо вам. Спасибо. На этом на сегодня все. Другие выпуски нашего проекта вы можете найти на канале Донской государственной публичной библиотеки. Читайте хорошие книги и приятного вам дня!